Вы смотрите на идеальные лица корейских звезд и думаете, что природа создала их безупречными. Идеальный нос, огромные выразительные глаза, точеная линия подбородка без единого изъяна. Но что, если эта красота – результат сотен часов боли и жестоких контрактов, где лицо принадлежит агентству? Забудьте о сказках про хорошее питание и макияж. Сегодня мы вскрываем самую болезненную правду. Вы узнаете, через какой ад проходят ваши любимые айдолы и актеры ради того, чтобы получить право просто выйти на сцену. Магия кей-поп-индустрии начинает рушиться, когда мы узнаем историю дерзкой и невероятно талантливой Джесси. Сегодня она – королева корейского хип-хопа, женщина, которая не боится никого и ничего. Но в начале своей карьеры она стала жертвой беспощадной системы. Агентство убедило молодую девушку, что ее лицо слишком грубое для сцены и ей нужно выглядеть мягче и милее, чтобы понравиться публике. Джесси поддалась давлению и согласилась на операции на глазах и носу. В одном из интервью она со слезами на глазах вспоминала тот день, когда впервые увидела себя в зеркале после снятия бинтов. Она призналась, что была похожа на монстра. Ее лицо стало чужим, искусственным, и она рыдала от отчаяния, понимая, что пути назад нет. Агентство заставило ее изменить себя, но вместо ожидаемого успеха она получила годы комплексов и сожалений. Только спустя долгое время Джесси смогла принять свою новую внешность и открыто заявить на всю страну: «Да, я сделала пластику, и я об этом жалею». Ее история – это страшное доказательство того, как корпорации ломают личности молодых артистов. А теперь давайте поговорим о мужской пластике, которая в Корее ничуть не уступает женской. Знакомьтесь, Кван Хе, бывший участник группы ZAI. Этот парень совершил настоящую революцию на корейском телевидении. В то время как другие айдолы клялись, что их лица изменились из-за того, что они похудели или сделали удачный макияж, Кван Хе пришел на шоу и честно рассказал обо всем. Он перенес невероятно тяжелую операцию по изменению формы челюсти, чтобы получить идеальный V-line-контур. Представьте себе уровень боли. Врачи буквально спиливают кости нижней челюсти, чтобы лицо приобрело форму узкого треугольника. После такой операции пациент неделями не может нормально говорить, дышать и питается только жидкой пищей через трубочку. Кван Хе с пугающей самоиронией рассказывал, как лежал в больничной палате с перевязанным лицом, мучаясь от адской боли, и думал только о том, что теперь он наконец-то сможет стать центром своей группы. Он переделал нос, глаза, лоб. Он признался, что сделал это по прямому указанию агентства, потому что ему прямо сказали: «С твоим старым лицом у тебя нет будущего в индустрии развлечений». И здесь мы подходим к самому циничному аспекту корейского шоу-бизнеса. Пластика – это не просто прихоть. Это фабричный конвейер. Когда ребенок попадает в агентство в возрасте 12 или 14 лет в статусе трейни, его внешность оценивают так же строго, как и его вокальные данные. Раз в месяц директора выстраивают подростков и решают, кого нужно отправить под нож хирурга. И самое жуткое во всем этом то, что стоимость операции агентства записывает в долг самому артисту. То есть айдол начинает свою карьеру, уже будучи должным компании сотни тысяч долларов за свое новое лицо. Они работают на износ, спят по 2 часа в сутки, дают по 3 концерта в день просто для того, чтобы отработать деньги, потраченные на их блефаропластику или ринопластику. Давление настолько велико, что артисты идут на крайние меры. Возьмем историю Джуи из невероятно популярной группы Mamaland. Эта веселая и энергичная девушка стала настоящим вирусным феноменом. Но за ее улыбкой скрывалась типичная боль корейского айдола. Джуи честно призналась на национальном телевидении, что сделала операцию на носу еще до дебюта. И знаете, что она использовала? Хрящ из собственного уха. Она рассказала об этом с юмором, смеясь над тем, как скрывала операцию от своего агентства на первых прослушиваниях, потому что боялась, что ей откажут из-за ненатуральности. Но позже агентство само предложило ей сделать еще пару процедур. Это замкнутый круг. Тебя не берут, потому что ты недостаточно красив, а когда ты делаешь пластику, тебя могут отвергнуть из-за того, что ты выглядишь слишком искусственно. Если в мире кей-попа царит культ кукольной внешности, то в мире корейских дорам ставки совершенно иные. Здесь правит бал камера сверхвысокого разрешения. В сериалах обожают крупные планы. Камера медленно наезжает на лицо актрисы, показывая каждую пору, каждую микроэмоцию. Зрители безжалостны. Если актриса выглядит уставшей, на следующий день ее уничтожат в комментариях. Поэтому поход к хирургу для актрисы – это как поход к стоматологу.
Долгие годы королевой корейских ромкомов считалась идеальная Пак Мин Йон. Звезда Дорам, что случилось с секретарем Ким и Хиллер, покорила всю Азию своим безупречным кукольным лицом. Ее называли эталоном красоты. Но однажды в интернет слили ее школьные фотографии. Разница была настолько шокирующей, что разразился колоссальный скандал. На старых фото на публику смотрела совершенно другая девочка, с круглым лицом, без двойного века и совершенно другой формой носа. Карьера Пак Мин Йон повисла на волоске. Нетизины готовились растерзать ее за обман. Но актриса сделала невероятно смелый шаг. Она не стала прятаться, не стала придумывать сказки про то, что ее лицо изменилось с возрастом. Она дала открытое интервью, где прямо сказала: «Да, я сделала двойное веко в средней школе, потому что мама разрешила мне стать красивее. И да, я исправила нос, потому что у меня была искривлена перегородка». Эта беспрецедентная честность спасла ее карьеру. Вместо того, чтобы уничтожить актрису, корейская публика зауважала ее за прямоту. Она стала живым доказательством того, что можно быть сделанной красавицей, но при этом обладать грандиозным талантом. Однако не всем так везет. Темная сторона корейской бьюти-индустрии забрала немало жизней, и история потрясающей Кухары из легендарной группы Кара – самое страшное тому подтверждение. Хара всегда была невероятно красивой, но из-за проблем с мышцами век у нее начался птоз, медицинское заболевание, при котором веко опускается и мешает зрению. Врачи настоятельно рекомендовали ей сделать операцию по исправлению формы глаз в медицинских целях. Когда она появилась на публике после процедуры, корейские интернет-пользователи устроили ей настоящую травлю. Миллионы комментариев обрушились на девушку, и ее называли пластиковым монстром, обвиняли в том, что она сошла с ума от зависимости к операциям. Никто не хотел слушать про медицинские показания. Эта жестокая кибертравля из-за внешности нанесла непоправимый удар по ее психике. История Кухары показала всему миру гнилую изнанку корейского общества. Они требуют от тебя абсолютного визуального совершенства, но если ты пытаешься его достичь или просто лечишь свое тело, они уничтожат тебя за искусственность. Но сегодня мы видим, как лед начинает трогаться. Жесткие рамки каннамской красоты трещат по швам благодаря новому поколению актеров, которые отказываются ложиться под нож. Настоящей революционеркой стала Ким Го Ын, звезда суперхита Токкаби. У нее нет ни двойного века, ни кукольного носика, ни идеальной челюсти. Она обладает классической, естественной корейской внешностью. Когда ее только утвердили на главную роль в Токкаби в пару к самому желанному мужчине Кореи Кон Ю, интернет взорвался от ненависти. Ее называли слишком некрасивой для такой роли. Но как только сериал вышел в эфир, ее феноменальная актерская игра заставила замолчать абсолютно всех. Она доказала, что живая мимика, настоящие эмоции и искра в глазах важнее вырезанного по линейке носа. Следом за ней мир покорила Пак Садам, звезда оскароносного фильма «Паразиты». Она также является обладательницей моновека и принципиально отказывается делать пластику. Она заявила в интервью, что ее лицо уникально, и именно эта уникальность помогла ей пробиться на вершину Голливуда. Кей-поп и мир Дорам всегда будут балансировать на этой тонкой грани. С одной стороны, многомиллиардная индустрия клиник красоты, жесткие контракты агентств и безжалостные стандарты фанатов. С другой – живые люди, которые устали быть идеальными манекенами. Пластика в Корее – это уже давно не про тщеславие. Это про выживание в самой конкурентной развлекательной среде на планете. И каждый раз, когда вы смотрите новую серию любимой дорамы или клип любимой группы, помните – за каждым безупречным кадром скрывается история боли, страха и невероятной цены, заплаченной за эту красоту.